Это к вопросу, где мы находимся. 500 лет, около 500 лет, нерли, як кажуть англи. Белка. Упс. Съехала барышня. Это мы пришли в парк. Не клюют. Впервые вижу тут лопух. Родной лопух. Ансамбль. Пять деревьев рядом. And five together. It's unusual. Четыре ствола вместе. Поехала. Давай, а ну, просигнай. Ага, англичане расступились. А то надо подождать, пока пройдут. Не трамвай. Послушайте птичек, как поют. Куда ты? Куда тебя понесло? Кошка. Наши друзья англичане. Ну вот еще общего вида. Три резервуара, один следом за другим. Ну и лес вокруг. Мы сюда приезжаем 2-3 раза в год. Вот это самое лучшее время в мае. В лесу прохладнее. Птицы, конечно, поют шикарно. Ай, ты кошка, мой хороший. Накаталась? Да. Ты куда поехала? Едем домой, да?